Ура, ура! Я вырвался из будничной берлоги. И вот, решив сканворд, попив чайку, есть время пооткровенничать в дороге. Чего бы я хотел, чего я не люблю. Ну что ж, поехали. Начнем мы с детского порога, где все казалось ярким и впервой. Мне нравилась детская железная дорога. В хоккей играть на корде с местной детворой. Как Штирлица мы всем двором любили. Спокойной ночи, малыши, пройдут. Ложились спать. Как в школу мы все в пионерских галстуках ходили. В походах у костра о будущем любили помечтать. Я не любил, прикинь, соленую капусту. И ненавидел я молочные супы. Зато сгущенку мазали на хлеб так густо, что от потеков не видно было бороды. Любил читать взахлеб в кровати до рассвета все детективы: Шерлок Холмс, Мегре и Пуаро. Хватало несколько, 2-3 монеты, чтоб в клубе посмотреть индийское кино. Нам нравилось тусить на лавочке с гитарой, девчонкам песни петь в вечерние часы. Я с нетерпением ждал поклеванной рыбалки, как нравилось на веслах, на лодочке грести. А если праздник на дворе, мы все едины. На демонстрациях в одном строю мы шли, и все в одном сплошном порыве «Ура!» кричали, и знамена всех республик мы несли. Какие танцы вечерами в парке были, а как мы школу провожали до зари. Какие песни иностранные, свои любили. Все помним мы, вот только годы те прошли. Все изменилось, и, признаюсь, очень горько. Все перестроились с товарищей в господ. Пусть нам и не завидуют потомки, но и они-то уж совсем другой народ. Не хватит времени все вспомнить и поведать. Да и за полночь и спать уже пора. Хотите продолжение отведать? Пишите в личку в Одноклассники тогда.